Ребят, к сожалению, я не нашел 5 главу Слендермена Must Die, потому что у меня я только в Google Play смогу. Но там Google Play мне не показывают. Все, я все пропускаю. Вот если я, ребята, найду в лесу хоть одну записку, то я все. Да я все. Не знаю, что здесь. А это еще что за мутант? Это собака сутулая. Ждала меня, стояла. Ой. Да ну что ты, ну... А, вот еще. Это который я... Это который я... Ну, что-то пропустил. Так, ну записку дайте. Дайте записку, а не мутанта, что... О! А вот и записочка. А куда мне идти? А куда мне залезть? Опа! Нашли. Да ну боже, собака! Да ну, беги! Тупая собака. Лестница, а я крутой. И нашел лестницу, типа. Нифига себе, прыгаю так нормально. Так, есть у нас какие-то Слендермен. Да это не Слендермен, это мутант. Это вообще не Слендермен, это попа. Это какой-то не Слендермен, это просто... Ну никто... Да ну иди, ты пошел. Ну что ты там делаешь? Вот и что мы делаем? Нормально, он так упал. Опа! А я уже нашел собак сутулых. Сейчас кто-то на меня побежит. Сейчас собаки сутулые будут. Так, я здесь уже проверял, да? О! Опа! А вот это что? О! Я записку! Это не... Да, Слендермен, ты что, слепой, меня не видишь? На крыше! Да сколько мутантов на меня нападает! Да ну сколько... Я умер. Отличный день для меня. О. А ты не видишь. Да ну беги, ну ты ничего, да ты дурак. О май гад. О май гад, мне заново собирать записки. О, здесь тоже есть записка. Ни хрена. Ты чё, телепорти? Да ну ты... Ну... Да меня всегда эти тупые мутанты убирают, собаки сутулые. Да я даже не знаю, кто это, что это за существо такое. А я могу... В смысле? А как...
Ну иди. Ну так, ребят. Опа, я нашел теперь. Да ну пошел ты нафиг. Тупой мутант. Я не могу нажать на вот это вот пистолет, потому что я не знаю, где он, потому что у меня руки болят. Я уже долго не могу проходить этот холод, потому что мне самому страшно. О, еще одна записка, нифига. Вау! Да пошел ты. Не надо. Ну все. Все, мне хана. Да все мне, я не могу. Я не могу это уже снимать. Не все заново. А, он пропал куда-то. Он телепортировался в поп. Да ну хватит на меня нападать, тупой мутант. Я на тебя Да ну что сразу по два, можно по одному. Все, у меня 12 хп. У меня 23. О, набирается. Оглядываемся. Смотрю окошко, потому что я не хочу туда залезать. Я не хочу туда залезать. Мне Слендермен появится, я его ненавижу. Да ну-ка, ну ты с тупым дробовиком, который долго перезаряжается. Бесконечно. Он бесконечно перезаряжается. Все, я не хочу играть, я не хочу. Да ну иди. Ну все, ребята. Всем пока.